Ну что ж, товарищи, вот пришла домой. Луна тут такая огромная, яркая, четкая. Здесь просто не очень снимается через стекло, но прям очень яркое полнолуние. Но я думаю, теперь все поняли, от чего меня колбасит. Потому что полнолуние для ведьм это очень такое время испытаний. Если кому кажется, что мы прямо ждем полнолуние, очень ошибаетесь. Полнолуние где-то для нас мучительно, потому что полнолуние забирает нашу энергию. Но вот сейчас мне станет легче. Завтра, послезавтра уже будет намного лучше. Полнолуние, он выжимает нас до капли. Мы очень чувствительны ко всему, что происходит на Земле и в космосе, и тем более полнолуние. Почему Луна влияет на человека? Потому что 80% тела человека – это жидкость, это вода, влага. Вода обладает магнетизмом. Луна может создавать волны. Под влиянием Луны создается, то есть рождается цунами. Луна регулирует, скажем так, движение воды по Земле. И поскольку в человеке 80% воды, то Луна очень сильно влияет на наше тело. Вода, которая в нашем теле, начинает бурлить. Она начинает независимо от нас, в общем, жить своей жизнью. И лунный магнетизм начинает перемешивать все процессы в нашем организме. Вот поэтому полнолуние, оно очень тяжело переносится людьми чувствительными, которые очень, во-первых, ранимы, или люди, которые имеют дело с общественными работами, с обществом, с людьми, психологи, ведьмы и так далее. И такие люди особенно плохо себя чувствуют, потому что лунный цикл, добрый вечер всем, очень сильно влияет и подчиняет себе их организм. Теперь, я надеюсь, поняли, почему полнолуние так сильно влияет. Люди, у которых психические отклонения, тем более зависят от Луны. Люди, которые лунатики, люди, которые в данный момент жизни влюблены, люди, которые перенесли недавно трагедии, они очень уязвимы, и Луна на них оказывает огромное, колоссальное просто влияние. И во время полнолуния больше всего преступлений, больше всего самоубийств, больше всего депрессивных состояний и прочее. Так что, дорогие друзья, не удивляйтесь, если у вас психоз наступает, значит, наступает полнолуние. После лунный цикл начинает убывать, и вместе с этим уходит постепенно вот все это состояние, которое у вас есть. С Луной связывали, например, активность вурдалаков. Добрый вечер. Активность вурдалаков. Вурдалаки, знаете, да, оборотни, о которых говорили, стригои, как назвали их румыны. Сейчас, секунду. Так вот, почему она повышается? Считается, что полнолуние, вообще полная луна покровительствует всем вот этим темным сферам. И именно поэтому все эти темного, ну, темная сторона, скажем так. Добрый вечер. Темная сторона Вселенной, вселенского хаоса, она более всего... Да, вурдалаки вампиры, точно, извиняюсь. Стригои, вурдалаки вампиры. Более всего активизируются при полнолунии. Дорогие друзья, вот связывают с Луной, когда у меня часто спрашивают, а это с Луной связано, они сами не знают, где-то прочитали, где-то что-то увидели, услышали, сами не знают, о чем вообще речь. Но давайте я вам проясню. Я даю такие работы, которые не связаны с Луной, но есть те, которые связаны, это редко. Спасибо. Основное количество работ, она не связана
с Луной мои работы, потому что человек не может целый месяц ждать, пока Луна будет полная для того, чтобы совершать какие-то действия. Но полнолуние хорошо открыть, показать кошелек Луне, помахать. Вообще, когда Луна начинает расти, тогда особенно хорошо удаются денежные ритуалы. Но мои работы не связаны они с лунными циклами, это специально так сделано. Понимаете, это не просто так сказано. Вот пойти, например, давайте вот поэтапно разобьем каждую мою работу. Например, какой ритуал вот обсудим? Давайте недавний, да, любовный ритуал, зазыв. Вот смотрите, гранатовый сок. Для чего пьется гранатовый сок? Вообще жертвуется, ставится. Граната на Востоке считается носителем генетики Земли. Гранатовый сок, значит, он очень схож по клеткам крови с человеческой кровью. Именно поэтому человек после операции, ему рекомендуется пить гранатовый сок. Настоящий гранатовый сок, он восстанавливает организм, улучшает кровь, как бы качество крови поднимает. Гранатовый сок, да, гранатовый сок, он считается кровью земли. То есть вы силой земли усиливаете то, что просите. И через вот энергию земли, чтобы получить. А земля, она везде есть, как и воздух. Следующий момент. Красную красную ленту, которую нужно завязать на дерево. Почему? Красная лента считалась в древние времена, вообще красный цвет духов. Завязывая к дереву, ты даешь знак духам, что уже надо делать то, что я попросила. Поскольку считается, что на деревьях живут, обитают духи, они сразу это все чувствуют. Спасибо, у меня хорошо дела, но сейчас не о моих делах речь. Следующий момент. Маслом намазать вот этим благовонием и сжечь свечи, 2 свечи. 2 свечи олицетворяют тебя и партнера. И вот были когда-то 2 луны, потом одна из них пропала в космосе и отошла. Это правда. И об этом писали многие историки. Эти 2 луны замечены были еще 1600 лет назад. Дальше. Масло, благовоние. Из чего получается? Из цветов. Цветы где растут? На земле. То есть энергия Земли, опять же, усиление энергии Земли. Это же все энергии, дорогие друзья. Вот эти все запахи, эти все слова ключи и так далее, это тысячелетиями произносились, вот эти определенные действия. И когда вы это делаете, духи узнают этот ритуал, узнают эту традицию и выполняют. Вот о чем речь. То есть у меня в работах нет случайных слов или случайных действий. Это все закономерно, это все не просто так сказано. Далее, значит, Луна. Особенно хорошо удается, когда Луна растет и в полнолуние делать денежные ритуалы. Потому что в этот момент энергия Земли очень сильна, в этот момент энергия духов очень сильна. Хотя, смотря в какое время вы сделаете, может быть, в этот момент ваша будет энергия сильна и получится. Почему учитывается Луна? Когда человек понимает, что его силы не хватит, он хочет с помощью сил Луны, то есть с помощью энергии Луны добиться вот этого. Соединить, понимаете, использовать энергию Луны в самый агрессивный период, то есть полнолуние, использовать для того, чтобы... Господи, иди подальше. Для того, чтобы добиться своего результата. Но если вы чувствуете, что в какой-то момент жизни вам очень нужно, и вы можете сами это провести, вы можете вполне это провести, Луна здесь не влияет. В основном, значит, любовные призывы, денежные ритуалы, удачи и так далее принято было делать при растущей Луне и при полной Луне. А потом
убыльная луна, это был самый хороший период очистить человека от всякой скверны. Потому что луна убывает, и порча убывает и уходит. Далее. Лунное божество, лунная богиня. Во многих культурах луна изображается как символ. Точно так же, как символ ислама, полумесяц. Он был взят у арабов, у бедуинов, кочевых бедуинов, которые преклонялись лунному божеству. И когда ислам пришел как религия, первое время было запрещено вообще что-либо изображать. Это потом. Потом этот знак полнолуния стал знаком ислама. На самом деле, первый век ислама, он был вообще запрещен как знак. Считалось, что люди начнут поклоняться этому знаку. И правильно считалось, потому что начали делать полумесяцы, носить эти полумесяцы, понимаете? Человек, он так создан, как только ему что-то материальное показываешь, он этому материальному начинает поклоняться и верить. И как бы там ни было, скажем, в том же исламе, как бы не запрещали всякие поклонения всяким предметам, утвари, но чего? Да, есть такое, лунные фазы могут регулировать и менструационный цикл у женщины. Так вот, как бы там ни было запрета, но смотрите, кубок пророка Мухаммеда, который возили, и люди в очередь выстраивались, его, значит, обувь, которая вывозилась, да, а в христианской традиции пояс Богородицы, еще чего-то. То есть хочу вам сказать, что как бы это ни запрещалось, но человек, он материальный, понимаете, он хочет видеть своего Бога, он хочет видеть свою святыню, он хочет видеть своими глазами, чтобы верить, что это действительно возможно, что это действительно существует. Пожалуйста. Раз уж получилось у вас с тремя мудрецами, это прекрасно. Так что хочешь, не хочешь, как бы вы ни запрещали, ни говорили, скажем так, бесполезно. Рано или поздно культура начинает развиваться своим ходом. Но это все идет из древнего божества. Это все идет поклонение лунной богине. Волк. Почему волк воет на луну? Волчья молитва есть у меня такой рассказ, можете посмотреть. А вообще волк воет на луну, благодарит лунное божество. Поет лунному божеству дифирамбы, то есть оды посвящает. Может быть, кто-то скажет, это наивно, это легенда, это поверье. А вы знаете, что животные умнее нас во многом? И очень может быть, что вот эта версия о том, что волк приветствует богиню Луны, имеет место быть. Откуда мы знаем, что видят животные? Животные видят потайное, скрытое от человеческих глаз феномены, которые нам не понять. Очень может быть, что волк прекрасно видит очертания, что волк видит ее лицо. Может быть, от нас скрыты лица и, понимаете, изображение богов и духов. Но мы не можем знать, что видят животные. Может быть, животные в нашем мире видят духов прекрасно, и они к этому настолько привыкли, что они на это не зацикливаются. Понимаете, иногда бывает, что ваша кошка или собака поворачивается и начинает смотреть в одну точку, и вы не можете понять, что он там видит, на кого ты рычишь, чего тебе надо. Или кошка, обычно кошки. Кошки раз и повернулись и смотрят. Прям завороженно смотрят, не отвлекаются. Видит кошка. И причем кошка смотрит вверх, потом вниз, понимаете? То есть оценивающим взглядом смотрит кошка. И что, о чем это говорит? Это говорит, что он видит это некто. И животные их видят. Животные могут видеть богов, животные могут видеть духов. Им это дано. Во-первых, потому что они это нам не передадут, а мир духовный, мир потусторонний не очень любит открывать свою завесу, свои тайны, понимаете? И именно
в тот момент мы видим их, когда мы передать это не сможем. Скажите мне, пожалуйста, почему много раз вот случалось такое, что человек там забрел на кладбище, например, ну вот спорили, да, дурачились, ерундой занимались, забрел на кладбище, после этого онемел, или ослеп, или умер. Почему? А чтобы вам не рассказывать. Чтобы вам не рассказывать то, что он увидел. То есть это наказуемо, дорогие друзья. Чем больше ты видишь в этом мире, чем больше тебе дано видеть, тем хлеще, тем хуже тебе в жизни. Понимаете? Это наказуемо, они берут жертву. Даже мне дали столько видеть, а вы видите, какая агрессия пробуждается против меня, когда я вижу некоторые вещи, которые людям не нравятся, когда я предсказываю некоторые вещи, которые не нравятся определенным народам, странам, очень не нравятся. Проходит год, и это все осуществляется, это все случается, все, что мной было сказано. Но вначале это принимается агрессивно, понимаете? Ты же видишь то, что другим не дано. И не каждому это понравится, не каждому твое предсказание понравится. Чей-то подъем – это падение другого, согласитесь? В этом мире невозможно подняться, кого-то не поправ. Нереально. Вот я поднялась, меня узнали, я пошла вперед своими работами, меня признали люди, но кто-то же при этом пострадал. Те, которые до меня были, они же пострадали, вот понимаете, скажите мне, ведь так произошло. Они-то потеряли то, что создали. Из-за чего? Из-за меня. Я же это сделала, понимаете? Волей-неволей я это сделала. Я поднялась, а многие те, которые до меня были, они поблекли, ушли, все, они неинтересны. Если их смотрели по 100 тысяч в день, сейчас их смотрят по 200-300 человек за месяц. Они стали неинтересны. По сути, мой подъем стал чьим-то падением. Правда ведь? Это невозможно подняться, кого-то не поправ в этой жизни, дорогие друзья. Ну, нереально. Ты выходишь замуж, ты становишься любимицей мужа, при этом мать страдает, мать отходит на второй план. Есть такая армянская поговорка, не очень хорошая, правда, но я так немного помягче скажу. Когда, говорит, сын женится, это означает, кто давал грудь, уходи, а кто дает другое, приходи. Понимаете? То есть чей-то подъем – это падение другого. По сути. Да. Вот такая вот хорошая поговорка. Но она очень четко показывает. А есть русская поговорка: ночная кукушка дневную перекукует. Вот. Ты становишься той самой ночной кукушкой, которая перекуковала всех. Но при всем этом это нормально. Это закон жизни. Если ты хочешь держаться, ты должна быть хищником. Ты должна быть лучше. Ты должна впереди всех быть, чтобы остаться на этом уровне. Потому что чем больше ты поднимаешься в этом мире, в гору, тем, как вам сказать, тем холоднее тебе, тем одинокая ты. Потому что на вершине холодно, дорогие друзья. На вершине одиноко. Ты понимаешь, что ты отдаляешься от своих друзей, подруг. Тебе с ними уже не интересно. Тебе уже не интересно, тебе хочется уже уединения, потому что их жизненные вот эти критерии тебе не соответствуют. Для тебя это слишком примитивно. Кого-то обсудить. Вот это там такой бриллиант купил, это вот такое кольцо подарил, это и вот не то сделали, это вот не так сделали. Тебе уже это не интересно, ты уже переросла эти все склоки, эти все примитивные обсуждения, у тебя другой уровень души. Ты закрываешься в себе, и тебе просто нравится работать. Больше ничего. Тебе просто хочется работать и работать. Так вот, дело в том,
как вам сказать, что в этом мире невозможно подняться, не поправ никого. Это нереально. Всегда. Почему к тебе ненависть и зависть? Потому что, когда ты приходишь, те, которые ноль, они уже неинтересны. Их обсуждение уже слишком примитивно кажется возле твоих знаний. Я всегда в школах вначале меня приветствовали очень хорошо, все любили, все со мной были в хороших отношениях до определенного времени, пока не понимали, что мои знания настолько высоки, что их вот это вот, знаете, я 40 лет работаю в школе, я 30 лет работаю, уже не прокатит. То есть они понимали, что они должны равняться для того, чтобы переплюнуть меня, а это не хочется, не каждый там хочет, понимаете, шевелиться, не у каждого есть знания для этого, не у каждого есть, многим лень дальше читать и развиваться. Начинает травить тебя. Начинает травить, пока ты не уйдешь. Да, они, может, и хотели бы работать, Алена, но нечем работать там. Это должно быть дано или не дано. Они чувствуют, что тебе ставят в пример. Они чувствуют, что возле тебя они слишком бледные. И что делать? Избавиться от тебя. Избавиться и вести равновесие обратно. Чтобы все были дураки, и все хорошо. Одинаковые все. Курицы все будем. Я помню, когда я ушла из школы, меня гнобили просто. Меня доставали, у детей пропадали документы. Зачем мне их документы нужны? Ну, специально доводили, чтобы я ушла. Я в конце сказала, да я ухожу, идите вы. И правильно, хорошо, что так получилось. Иначе, может, я бы там работала до сих пор. Я пришла за трудовым, и директриса, которая вот так вот всех держала, она сказала, коллектив против вас. А я знаю, что коллектив не против меня. Ну, то есть против, да, но не в том смысле, пожалуйста, не в том смысле против, что я плохая, а потому что сплетни, гнобление и так далее. Когда сказали, коллектив, говорит, против вас, я сказала, разве это коллектив? Вот там сидели, там, наверное, человек 50. Я так посмотрела, я говорю, разве это коллектив? Это баранье стадо, а вы здесь волк. Я говорю, если бы это был коллектив, разве вы бы сидели 20 лет и пили бы их кровь? Одну она довела учительницу до виселицы, на нее подали в суд. Вторую там еще чего-нибудь, очень противная баба. Она была несчастлива по жизни и всех гнобила, всех клевала, уничтожала. И когда она сказала, она меня приняла, она меня очень любила, между прочим. Но ей начали столько капать, и она ведомая, своего мнения нет. В конце концов, мне достали, я говорю, пошли вы нахрен. И как она вот сказала, говорит, коллектив против тебя, я говорю, разве это коллектив? Я говорю, это баранье стадо, это отара. А вы здесь волк. Я говорю, если бы это был коллектив, они бы вас 20 лет не терпели, все унижения. Запрещала учителям надевать красные платья, запрещала длинные ногти, запрещала разговаривать в коридоре. Гестапо, блядь. Я говорю, это коллектив называется? Это стадо баранов. Какой это коллектив? Чтобы учитывать мнение какого-то коллектива. Я говорю, вот так и пусть сидят теперь. Вы будете их кровь пить и унижать, а они пускай сидят с вами, коллектив ваш. И ушла. Они думали, я их умолять буду. Ну, конечно. Сейчас прямо. Не тот характер, понимаете? Да. Самые отвратительные, самые грязные коллективы, я хочу вам сказать, казалось бы, интеллигенция, да? Интеллигенция. Какая интеллигенция? Учителя, завистливые суки до невозможности. Просто вот такое ублюдство, такие мелкие вещи могут сделать, вы не представляете, это писец. Такие же и актеры. Дорогие друзья, я работала в актерском коллективе, я играла долго. Нет, я не ушла, я не отовсюду уходила. Там, где мне нравилось, я оставалась до последнего с боем. Потом закрыли этот любительский театр. Самые отвратительные грязные вещи, что можно делать. Понимаете?
Самые отвратительные вещи. Пилили каблуки людям. Гвозди могли, кнопки понатыкать, чтобы во время спектакля там у нее там ноги до крови. Самые мерзкие вещи, которые можно себе представить, делалось, понимаете? Это везде так. Не имеет значения, это коллектив колдунов или коллектив учителей или коллектив. Это реально, там такая конкуренция, там такая злоба, там такая зависть, там там такое, что вот не описать словами. Это реально так и везде так. Поэтому, если вы хотите подняться, вам нужно просто грызть этот мир, вот, я не знаю, когтями и зубами. Так вот, Луна. Какую кукушку хвалит? Кто какую кукушку хвалит? О чем вы вообще, Евгения Кузнецова? Я вас не поняла, если честно. Насчет Луны. Во-первых, да, работу надо менять. Нельзя в работе оставаться 40 лет. Это неправильно, потому что вы должны обновлять время от времени свою жизнь. В некоторых странах, например, если значит, человек поработал учителем больше 20 лет, поняла вас, больше 20 лет, ее вносят, значит, в список психиатрической клиники. На всякий случай ставят на учет. Говорят, что могут у таких людей просто снести крышу, срывы могут быть. Учитель. Смотря какой учитель. Какой человек, такой и учитель. Это нет специальной какой-то критерии идеала учителя. Это зависит от человека. Вот какой он человек, тому и учит, собственно говоря. Сейчас такие есть учителя, что ужас просто. Там до такой степени безграмотность, вообще не владение предметом, который они преподают, что тут я даже не знаю, что можно сказать. Так вот, о чем речь? Луна. Лунатизм. Опасно ли лунатизм? Лунатизм очень опасен, если он такой глубокой формы. Человек может выйти из дома, человек может... У меня, например, тетка лунатик, сейчас немножко прошло, сестра была лунатик. Значит, человек может ночью снять просто с окон все стекла, причем очень аккуратно, не порезаться. И утром люди удивляются, как это вообще возможно. Управление сознанием определенных сущностей. Он может натворить делов, о котором сам не знает. Скажем так, одна женщина хотела, это так, полулунатизм. Одна женщина хотела понять, кто ночью лезет через окно, разбрасывает все дома, ничего не крадет, ничего не забирает, но все переворачивает и уходит. И как же она ночью не просыпается и не видит этого человека? И она, значит, поставила скрытую камеру. На следующий день она пришла в ужас, когда увидела, что она сама ночью встала, открыла окна, встала на окно на 10-м этаже, посмотрела вниз, потом спустилась и начала раскидывать и разбрасывать все по дому. В общем, через некоторое время спокойно легла спать и проснулась утром. И она просто поняла, что это ее подсознание, это она. Понимаете, никого там нету. Никто не заходит, не залазит, никто ничего не раскидывает. И самое страшное, что она становится на подоконнике и смотрит вниз. И в какой-то момент она может и упасть вполне. Вот ее лечили, она от страха попросила закрыть, значит, окна, сделала там решетки, чтобы ночью... Нет, причем здесь сама себя мучает. Она это делает подсознательно, она не помнит.
Да, не помнит. У меня сестра ночью просыпалась и говорила, где мои очки, очки, дайте мои очки. Один раз ночью проснулась, очень сильно меня ударила, у меня на лице была гематома. Утром она не помнила. Я так разозлилась, хотела ночью ее избить прямо. Просто проснулась от удара по лицу. Просыпаюсь, у нее бешеные глаза, смотрит на меня и бьет по лицу. И вот, в общем, я хотела ее отмутузить, но пожалела. И утром говорю, не смогла ей доказать, что это она меня избила. Просто ночью проснулась и ударила по лицу. А очень может быть, что человек схватит нож, например, да, и убьет всю семью. Она помнить не будет. Такие моменты могут быть, что сущности руководят их сознанием. Таких людей отчитывали, таким людям рекомендовалось, знаете, положить мокрую тряпку под кровать, когда они просыпаются, наступают на кровать, то есть на мокрую тряпку, и они пробуждаются. Тетка моя ночью проснулась и вышла из дома. Она проснулась тогда, когда почувствовала холодную землю. Она прошла целый квартал в ночнушке, 2 часа ночи. И 2 часа ночи обратно вернулась, и у нее была такая жуть, ее трясло от ужаса, что она могла черти куда пойти и даже не понять. Некоторые люди доходят до каких-то железных путей, потом просыпаются там, понимаете? А если была бы голой, я не знаю, что бы было. Но ей повезло, что 2 часа ночи и никого не было на улице, и она спокойно вернулась обратно. Точнее, не спокойно, а бегом. Таких людей нужно отчитывать, нужно определенными лекарствами лечить, потому что это уже реальная опасность и для людей, и для тех, кто находится рядом с этими людьми. Да. Дорогие друзья, что значит оборотни, да? Есть определенная болезнь, которая превращает человека в звероподобное существо, но это болезнь. В древние времена сторонились таких людей, убивали таких людей, считали их детьми сатаны и прочее. А есть просто определенная болезнь, при которой невыносимость дневного света появляется, постепенно меняются черты лица, появляются клыки, клыкастый становится человек, обрастает человек, то есть он приобретает жуткий вид. Это люди безобидные абсолютно, но это болезнь, у них просто такая болезнь. И их считали почему-то, значит, ой, все, скажите это слово, забыла. Оборотнями. Но они совершенно к оборотням не имеют никакого отношения. Но есть другой момент, когда под влиянием Луны у человека просыпается жуткая агрессия. Ужасная агрессия, которая может навредить и ему, и другим людям. Может быть, есть такая болезнь, редкая болезнь крови, есть еще другая болезнь вампиризма. В древние времена бывали люди, у которых с лунным циклом и вообще с яркостью света начинались проблемы, очень страшные проблемы. Им становилось плохо, у них утончалась кожа, в общем, падали в обмороки. И тогда лечили таким способом. Давали пить бычью кровь. Может, недостаток гемоглобина. Еще до конца это не исследовано, потому что это очень редкая болезнь. 1 из 10 миллиардов этим болеет. И давали, значит, порфирия, да, тоже есть болезнь. Давали людям пить бычью кровь для того, чтобы поддерживать состояние. Вот я говорю, что в крови не только, это не просто биоматериал, что кровь это нечто большее. Там определенная душа таится. И вот была такая женщина, которая вследствие таких страданий обрела онкологию. Ей врачи дали 2 месяца жизни. И какая-то бабушка в деревне в Румынии, подождите, дойдем до этого, скажу, реально или нет. Значит, в Румынии, в деревне какая-то бабка сказала, что она
ей нужно, значит, пить человеческую кровь. Ну, естественно, человеческую кровь никто бы не дал, и родственники, посовещавшись, пошли, сдали кровь. И вот каждый из них раз в месяц сдавал кровь. И она пила эту кровь. Вы знаете, у нее онкология излечилась. Я не советую всем это делать, потому что это зависит лично от человеческих качеств его организма. Но факт в том, что она излечилась. И вот это тоже один из видов болезни, когда жажда крови. Жажда крови почему называется? То есть от чего это приходит? В крови есть некая сила, которая помогает организму такого человека, больного человека, поддержать состояние, а еще и излечиться. И такое возможно. И вот еще один тип болезней, которые начали называть вампиризмом. Есть ли на самом деле такие вампиры, которые кидаются, кусают? Может быть, они есть, и, скорее всего, это душевно больные люди. Кровопускание этим лечили в стародавние времена. Считалось, что если пустить кровь, то кровь потом начнет обновляться, и тем самым эту болезнь излечит организм сам. Где-то это кровопускание на самом деле действительно помогало. Действительно помогает. Что касается выпивания крови, дорогие друзья, скорее всего, это люди... О, привет, Ян. Это ты с другого зашла? Скорее всего, если это, значит, выпивание крови и кидание на людей, это душевно больные люди. С другого зашла, да? Перепутала, бывает. Потому что вампиризм, настоящий вампиризм, он не состоит в выпивании крови. Поскольку кровь – это наша жизненная сила, наша жизненная энергия, да, поэтому, изображая таких людей, которые забирают жизненную энергию, хотели как-то показать в физическом плане и показывали, как вампиры, там, мол, рассказывали, пьют человеческую кровь, то есть человеческую жизнь. Настоящие вампиры, они совершенно не пьют вашу кровь. Им нужна ваша жизненная сила. И вампиры находятся среди нас, и вампиры есть и существуют. Есть такие мужики, у которых вечно жены умирают. Есть такие бабы, у которых мужики умирают. И это не всегда говорит о порче и проклятии. Это говорит о том, что они подлечиваются на чужой энергии, дорогие друзья. Есть подруги-вампиры, которые вроде бы ничего плохого тебе и не говорят. Они могут сказать, например, ты знаешь, ты, конечно, не обижайся, ты очень хорошая там девушка и все такое, ну не идут тебе такие платья, не к лицу. И потом, извини, конечно, но у тебя на фотографиях такое выражение немножко глуповатое. Вроде не обидела человека, не оскорбила, не принизила тебя, да, но она сказала такое, что надолго хватит, чтобы ты кормила ее своей энергией. А почему? Как ты будешь кормить своей энергией? А тем, что плохо станет, внутри будешь переживать, думать, смотреться в зеркало, а так ли или не так, понимаете? То есть, как бы тебе сказать? Или, знаешь как, ну ты не обижайся, пожалуйста, но мужчины, то, что вот к тебе так относятся, ну, они просто тебя считают за легкомысленную, поэтому... И ты начинаешь думать, какую легкомысленную, за что, что я такого сделала легкомысленного. Да я практически не встречалась ни с кем. Чего они меня должны были так посчитать? А вот не все умеют. Некоторые люди начинают переживать. Слушайте, вы мне задолбали со своей продажей дома, подарите да подарите. Подарено 500 лет назад. Фу, блядь, опять полезли. Дорогие друзья, вампиры – это люди с сущностями внутри. Эти сущности требуют постоянного пополнения. Эти сущности хотят
пить вашу энергию жизненную, насытиться. Вампиру нужны те, кто будет его кормить, кто будет давать человеку постоянную подпитку. Так вот, вампиры находят таких подруг. Посмотрите, у меня «Ведьмина изба 2», там есть лекция, называется «Профессиональные плакальщики». Мне очень плохо, вам-то хорошо, вам-то чего, вот мне вот-то, а вот мне... И ты чувствуешь, что человек, который вечно жалуется тебе на свою жизнь, со временем ты начинаешь очень сильно сопереживать, очень сильно пытаешься помочь, очень сильно пытаешься вытянуть. И у тебя в жизни получается абсолютно хрень какая-то. В твоей жизни все начинает пропадать, муж начинает на тебя злиться, ты начинаешь срываться на своих близких. И через некоторое время ты замечаешь, что у этой подруги все хорошо. Она нашла человека, вышла замуж, все у нее прекрасно. Но она продолжает жаловаться тебе постоянно. Она забирает твою жизненную энергию, меняется с тобой судьбами, понимаешь? Вот вампир, вот истинный вампир, о котором говорят, понимаете? Вампирами являются завистливые люди. Люди, которые настолько тебе завидуют, что всю свою личную жизнь и время посвящают тебе довести, тебя достать, довести до трясучки. Им потом хорошо. Такие люди готовы сочинить, готовы придумывать, готовы сутками посвятить тебе всякие там ролики и так далее, чтобы тебя разозлить, и им хорошо. Они питаются твоей энергией. И вот какой-то момент, когда ты пресекаешь этих вампиров, отключаешь от себя, ты замечаешь, что эти вампиры начали между собой грызться. Им нужна энергия, понимаешь? Вот как только ты отсекла себя от своих врагов, как только ты отсекла себя от этих тварей, эти твари начинают друг друга жрать, как пауки в банке. Понимаете? Почему? Потому что им подпитка нужна, пока ты эту подпитку им даешь. И избегать их, перестать вообще обращать на них внимание. Что бы они ни говорили, ни делали, не пытаясь себя вывести. Перестать абсолютно. Через некоторое время они будут искать новую жертву. А если они не найдут новую жертву, они будут грызть друг друга. Теперь послушайте, у вас в коллективе тебя доводят до слез, тебя трясет, тебе тяжело, тебе плохо. Зачастую достаточно повернуть не туда просто рычаг вот этот, знаете, закрыть. И через некоторое время ты увидишь, как они друг друга будут есть. Пока ты обращаешь на это внимание, пока ты разбираешься, пока ты пытаешься доказать свою правоту, а они не пришли за правотой, они прекрасно знают, что ты права. Они и так знают, что ты права. Ты им никогда ничего не докажешь, потому что им правда не нужна. Им выгодно думать так, как им выгодно, больше ничего. Проходит некоторое время, ты говоришь, все, хватит, я устал, я ничего доказывать не собираюсь. Отключаешь себя от этих людей, отходишь в сторону. Минимум недели 2 потерпи, и они начинают друг друга жрать. Вот вчерашние подружки. Да ты вот это, да вот ты, оказывается, вот то. Они вытащат все наружу, все друг о друге скажут, все, даже планы на тебя, какие у них были, что они хотели сделать, они это тоже обсудят и откроют на весь мир. Почему? Подпитка закончилась. Ты же им не даешь уже подпитку. Ты же их не питаешь. Что им делать? Где им найти? Где им найти? Вот, да-да-да, буду читать. Новую жертву. Между собой. Понимаете? Между собой. Был такой замечательный советский фильм. Играл Лев Дуров и молодого актера, сейчас не помню. Когда они должны были отдать что-то колхозу, а очень не хотели. И говорит, сынок, давай мы с тобой подеремся понарошку. И, значит, все село увидит, что мы с тобой поделили имущество, а значит, нам нечего отдавать колхозу. Мы между собой подрались, значит, переругались и, мол, разделили имущество, и ничего, значит, нам нечего больше колхозу отдавать. Ты, говорит, меня ударишь, я тебя ударю. И 2 баб, значит, поставили там, мать и дочку, и сказали, вот кричите громко, мол, убивают, убивают, убивают.
Нет, надо отвечать, а потом отпустить. Надо сказать им все, что ты о них думаешь, и отпустить. Все время не следить, что они про тебя сказали, что они про тебя сняли. Так вот, значит, да, вот, значит, эти бабы встали, эти мужики начали дубасить друг друга якобы понарошку, и они начали кричать. Значит, убивают, убивают. Вот смотрят по сторонам, соседи видят или нет. И тут отец, видать, очень сильно ударил сына, прям больно сделал, и он такой: ах вы, батя, вон чё. Значит, сами говорите понарошку, а сами бьете, и раз и бьет его по челюсти. А он такой: сынок, ты на родного отца руку поднял. И вот они уже действительно начали друг друга бить реально. И эти бабы уже реально начали орать, убивают. И все соседи разбежались посмотреть, что там творится. И в конце он сказал: проклинаю тебя, отсекаю, и бери свое имущество и с глаз долой. Понимаете, если они понарошку специально начинают вас доводить, поверьте мне, что со временем эта понарошка станет реальной войной. Но реальной войной между собой вас уже это касаться не будет. Когда люди дружат на зло кому-то, они в основу своей дружбы поставили слово «зло». И эта дружба принесет им только зло. Ваша задача высказать все, что вы о них думаете, и отойти в сторону. И вот через некоторое время оттуда будете, значит, слышать этот крик: «Убивают! Убивают!» Потому что основа магии — создай реальность, которая потом воплотится в жизнь. Вот то же самое, понимаете? Создай реальность. Они создали реальность войны. Но эту войну надо куда-то деть, на кого-то надо излить, изливают они друг на друга. Это просто совет. Дальше пойдем. Луна, влияние Луны. Животный мир, звери, они видят то, что сокрыто от других. А не живется явно, потому что от безделья. Я как говорю, работать не пробовали, это мой рецепт счастья. Кстати, это тоже мой афоризм, надо увековечить. На все вот это вот не получается, спасите, помогите, один ответ у меня: работать не пробовали? Если работать попробуйте, у вас все будет хорошо. Но они же не хотят этого, понимаете? Значит, да, безделье. Безделье порождает и зависть, и ненависть, и бандитизм, и геноцид. Это все от безделья. И вот эти все игилы, мигилы, сборища вот этих ублюдков, откуда они? Бездельники со всех стран. Понимаете? Бездельники, алкаши, тунеядцы, преступники, воры, весь биомусор, которому некуда деваться, вот они собираются воедино, и началось. Почему распалась казацкая сечь? Потому что изначально были воины, а потом собирались там всякие бездельники, алкоголики, тунеядцы, все, кто проигрался в карты, все, кому нужны были просто приключения, все, кто хотел на грабежах нажиться. Вот и все. И казацкая сечь превратилась в разбойничье гнездо. Рассказывает один интересный момент историк, когда казаки крали баб, значит, а потом их мужики, их мужья и братья их выкупали. И, говорит, этих баб, значит, они выкупали и забирали домой родственники. Пока родственники выходили, из сечи опять уходили казаки, которые снова крали этих баб, возвращали обратно и снова требовали выкуп. И это продолжалось, пишет историк, настолько часто, что эти бабы так привыкали туда-сюда, что в итоге приходили и оставались теми казаками, которых все время крали. Понимаете? Вот что происходило. Поэтому казацкая сечь превратилась из собрания воинов в сборище биомусора, понимаете? В конце концов Екатерина Великая закончила, поставила точку. Потому что реально было уже разбойничье гнездо. Там уже не было казаков. Вот в чем дело. Далее. Животный мир. Почему они видят мир духов? Потому что у них
нет языка нам передать. Они говорить не могут. Все те, кто увидел мир духов, не хотят об этом вспоминать. Многие умирают, видев это все. У них сознание не готово это видеть. Многие онемели, ослепли. После этого поняли, что им это видеть нехорошо и рассказывать нельзя, боятся говорить. А вот животный мир это видит. И почему волки выходят, начинают выть на Луну? Вы уверены, что волки не видят, например, ту же самую богиню Луны, которая появляется на небосклоне? Волки видят богиню Луны. Понимаете? И приветствуют ее. Вот вам и волчьи, скажем так, что за глупости вы пишете? Шаманские какие дела? Вот что за ерунду вы сейчас пишете, уважаемый? Есть у меня ритуал, если помните, обращение к Селене и Луне, Маха, да, вечная Маха. Можете посмотреть, сделать с Луной. Гаэна тоже, да, Гаэна у цыган. Гаэной называли цыгане Луну. Причем полную Луну. Считалось, что Луна есть богиня, соединяющая влюбленных и прочее. Некоторые связывают с Луной легенды о том, что это время особенно... Почему влюбленных изображают, да, с полной луной? Почему во время полнолуния просыпается страсть внутренняя, вот это все? Потому что во время полнолуния особенно активны все эти духи-любовники, все эти, да, священная Маха, все эти, скажем так, сильные эмоции просыпаются, у человека более сильное психологическое такое состояние и прочее, прочее. У них это все просыпается настолько сильно, что у влюбленных особенный период активности. Вот поэтому говорят, что полная луна покровительствует влюбленных. Поэтому все любовные ритуалы в основном относят к полнолунию, да? Знаете, Сергей Валишвили, я вас сейчас выкину в черный список, если вы дальше будете вот эту глупость здесь нести, эту чушь. Я рассказывала ей про шаманизм, я рассказывала про различные направления магии. Я не собираюсь специально для вас здесь рассказы вести. Далее. Связанные с Луной легенды. Во-первых, считается, что Луна... Чего? Всякие пакости на зло, понятно из контекста беседы. Я вас не поняла, извиняюсь. Доброй ночи. Итак, полнолуние. Полнолуние – это ключ для некоторых ритуалов. И новолуние, растущая луна, и убыльная луна и так далее. Но для простых людей оно особо такого значения не имеет. Единственное, что если луна находится под влиянием Марса, то у вас будет особая активность. Если луна находится под влиянием Сатурна, то у вас головные боли, усталость, апатия и вообще депрессивное состояние. Если луна находится, значит, под влиянием Юпитера, то доброй ночи, то у вас очень много энергии, чтобы творить и так далее, смотря какое состояние. Не забывайте, что ваше состояние очень сильно зависит и от расположения планет, и от лунного цикла, и от многого чего. Поэтому, если у вас бывают такие моменты апатии, нежелания жить, просто перетерпите это время, потому что это всего лишь временное состояние. Никогда в жизни не думайте о каких-то глупостях, потому что подобные вещи, это окончательно, знаете, как один психолог сказал, самоубийство – это окончательное решение временной проблемы. Причем здесь матушка Луна, которая должна защитить вас от бедности?
Да, работать собралась. У меня тоже бывают такие срывы, потому что очень много неадекватных, глупых людей, как на кресте находится, не знаю почему. Вам так кажется. Это блики, которые отходят от Луны в разные стороны. Нет, неправда. Сны сбываются, когда они вещи. Вещи и сны могут сниться в любое время. Нет специальных дней, когда сны сбываются или не сбываются на самом деле. Что-то хотела, но отвлеклась. Если ваши коты умирают каждый год, значит, они берут на себя отрицательную энергетику. Спасибо. Господь, нет уж, ваш Господь пусть вас хранит. Меня хранят мои боги. А ваш Господь – это Господь нищих, убогих, несчастных, загнанных и прочее. Дети, когда еще маленькие, когда еще не могут разговаривать, когда еще лепочат, они иногда руки тянут вверх, начинают кого-то показывать, с кем-то гугукать, разговаривать, но потом со временем эта способность пропадает. Почему это случается? Потому что в этот период, значит, они видят определенных сущностей. Люди говорят, что это их ангелов они видят каких-то. Ну, ангел тут ни при чем. Это сущности. У детей открыто видение. Поэтому, когда дети говорят, да, что вот там дядя стоит, тетя стоит, мы смеемся над ребенком очень зря. Ребенок в этот момент все видит. У нас была соседка, которая говорила, что, ну, приходила к нам, у них частный дом был, и говорит, у меня внучка, ну, всю ночь тычет пальцем туда, на печку, и говорит, там Дима стоит. Мы говорим, какой Дима, что за Дима? А он все время, она вот Дима пошел, вот, посмотрите, вон Дима посмотрел на меня, улыбается, машет рукой и так далее. Считали, что у нее, ну, какие-то ненормальные какие-то видения, с этим Димой связанные. Но потом, через несколько лет, они узнали от бывших хозяев, что там у них сын был маленький, ну, давно, маленький сын, еще в молодости, Дима. И вот этот Дима помер где-то в возрасте 5 лет. И когда вот они рассказали, что, мол, вы знаете, вот у нас дочка, значит, маленькая девочка видела вот мальчика или кого-то видела, называла Димой. И она, говорит, расплакалась, сказала, так моего сына звали Дима. Он умер, когда ему было 5 лет. И вот через много лет они этот дом продали. Понимаете? Но эта девочка видела, еще знала и имя Дима. Ведь, значит, он сказал ей, значит, они общались, они разговаривали, а он назвал свое имя. Не может ребенок просто придумать Диму. Ну, он может там что-то сказать, но никак не придумывать Диму. Был у нас случай, когда они удочерили, взяли маленькую девочку. Нет никакой цивилизации. Значит, удочерили маленькую девочку из роддома, прямо взяли, сказали, что мать умерла, и что никакие родственники не дали о себе знать. И вот этого ребенка они, поскольку стояли на очереди, они взяли и удочерили. И когда она начала говорить первые слова, значит, смотрела в какую-то точку, поднимала ручки и говорила «мама». Они сначала думали, что мама – это обращение к этой маме. Но потом поняли, что эта мама здесь ни при чем. И она однажды тайком начала подслушивать разговор этой девочки маленькой, которая что-то там лепочила, говорила, рассказывала, руками куда-то показывала. Мать зашла посмотреть. Она сидела в своей люльке,
люлька или что там называется, ну, качелье. И она зашла и встала, и в ужасе увидела, что люльку кто-то качает. То есть ребенок, который разговаривает, и люльку качает кто-то. И вот она руки подняла, мама, дядя, дядя. Понимаете, она видела свою мать. И мать, которая приходила видеть своего ребенка, следить за этим ребенком. Люди, которые усыновливают чужих детей, должны знать, что если родителей нет в живых, если это не алкаши, наркоманы, а нормальные люди, которые, к сожалению, ушли раньше времени на тот свет, они за своими детьми следят. И они могут вас поблагодарить и благословить за ваше доброе отношение к их ребенку, а могут наказать, если вы причиняете зло их ребенку. Так что дети видят их до определенного возраста. Когда они начинают разговаривать, когда они уже более осознанные, эти видения прекращаются, то есть видения закрываются. Относитесь, скажем так, с доверием к тем словам, которые говорят дети. Они действительно видят. Альфия, изучите мой канал, пожалуйста, чтобы не задавать глупые вопросы. Дорогие друзья, я бы с вами продолжила беседу с радостью, но, к сожалению, здесь зарядка садится, потому что я ее не зарядила особо. Одним словом, если у вас плохое самочувствие, это очень связано с Луной. И Луна активно, скажем так, в такие дни, когда она особенно сильна, набирает оборот, да, энергии. Да, кровь не дала попить, реально. И почему она влияет на человеческий организм? Потому что организм человека 80% состоит из воды, а Луна притягивает воду, да? Луна может влиять на водную стихию, поскольку мы созданы из воды. Чем более чувствительны мы в этой жизни, тем больше Луна на нас оказывает влияние. Потому что если Луна может цунами поднять и волны на море, то уж, знаете ли, организм человека для нее ерунда. Все, всем удачи и всех благ.